такая песня про вечную любовь. Если я ее вспомню, сейчас спою. Она такая горькая, она такая сладкая, она такая гордая, любовь моя нескладная, она такая, какая-то там еще нервная, она такая первая, она такая вечная и потому беспечная. Если б знала, что ей умирать, торопилась бы делать добро, назначала б свидание в метро и в любовь не любила играть. Но зачем ей спешить, как в кино, если вечность у нас впереди? Значит, снова в ночное окно в ожидании сиди и гляди. Так мне один мой знакомый сказал, что он любит меня вечной любовью. Ну и поскольку мы встречались раз в полгода, я ему звонила, спрашивала, как там наша вечная любовь. Он говорит, а что ей сделается, она же вечная. Вот, поэтому я эту песню придумала. Я говорю, а где она у тебя живет? В шкафу. Я, говорит, иногда ее погулять выпускаю. Такая вечная любовь.